par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Доброе утро всем, драгоценные. Bonjour bien-aimés. Кто еще не зашел в зал, просьба заходить и рассаживаться. Ceux qui ne sont pas encore rentrés, rentrez s'il vous plaît, asseyez-vous. Кто онлайн, тоже устраивайтесь Ceux qui sont поудобнее. en ligne, mettez-vous à l'aise. Сегодняшнее служение я хочу поделиться некоторым откровением, которое пришло ко мне совсем недавно. Et ce culte d'aujourd'hui, j'aimerais partager quelques révélations que j'ai reçues il n'y a pas longtemps. Это было после того, как пастор открывал служение истории о Марфе и Марии. C'est après que le pasteur avait ouvert le culte avec l'histoire de Marthe et Marie. И мы знаем эту историю, когда Марфа пригласила Иисуса к себе домой и начала готовить. Et nous connaissons cette histoire quand Marthe a invité Jésus à la maison et elle a commencé à préparer pour le rencontrer. В этой истории у меня очень долго были противоречия, почему Иисус не оценил приготовление Марфы. Donc, pour cette histoire, j'avais beaucoup d'incompréhension parce que pourquoi Jésus n'a pas valorisé ce que Marie faisait par rapport à Marthe. И в тот момент, когда пастор говорил эту историю, Дух Святой начал разговаривать прямо в тот же момент ко мне. Et quand le pasteur a commencé à partager cette histoire, le Saint-Esprit a commencé à me parler. И закончилось это только на следующий день, даже ночью он говорил ко мне из этой притчи. Et même la nuit, cette histoire, le Seigneur me parlait de cela. И ко мне пришло понимание, почему Иисус не оценил эти приготовления. Et après, j'ai eu la compréhension pourquoi Jésus-Christ n'avait pas valorisé tous ces préparatifs. Смысл этой истории в том, что Господь, Он уже пришел в дом, Он уже пришел к этим двум сестрам. Et l'histoire est que Jésus était déjà venu à la maison de ses deux sœurs. Это так же, как Бог приходит в нашу жизнь. C'est la même chose comme Dieu vient dans notre vie. И для Иисуса важно, чтобы мы сели около Него. Et pour Jésus, c'est important que nous soyons à ses pieds. Для Иисуса важно то, чтобы мы углубились в Слово Божье. Pour Jésus, c'est très important que nous rentrions dans la profondeur de la parole de Dieu. Потому что Слово Божье это и есть Иисус Христос. Parce que la parole de Dieu est Jésus-Christ. Так как Иоанн сказал, что Слово стало плотью. Comme Jean l'a déclaré, que la parole est devenue chair. Плотью стал Иисус. Et que la chair est devenue Jésus. Он был Богом, и Он был Словом, и Он стал плотью. Il était Dieu, il était la parole, et puis il est devenu chair. И для Иисуса не важно, какие дела делает Марфа или какие дела делаем мы. Pour Jésus, il n'y a pas de différence de ce que Marthe faisait ou bien ce que nous faisons. Для того, чтобы приблизиться к Нему. Et pour s'approcher de lui. Для Иисуса важно то, чтобы мы были рядом с Ним, и мы были в Его Слове. Pour Jésus, c'est important que nous soyons proches de lui, proches de sa parole. Это открывает нам принцип нашего спасения, который описан в Ефесянам 2:8. Cela ouvre le principe de notre salut qui est écrit dans Éphésiens 2:8. Потому что написано, что мы спаслись по благодати через веру. И это не наша заслуга, это не от наших дел, это Божий дар. Il est écrit que c'est par grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, mais un don de Dieu. Поэтому наши дела, они произойдут после нашей встречи с Иисусом. Et voilà pourquoi nos œuvres, on va les voir après notre rencontre avec Jésus-Christ. Иисусу не важно, какие мы дела делаем для того, чтобы встретиться с Ним. Et il n'est pas important pour Jésus, c'est quoi les œuvres que nous faisons avant la rencontre avec lui. Он смотрит не на наши дела, Он смотрит на то, что как мы можем Его слушать, чтобы из нашего слышания выросла наша вера, потому что вера от слышания.
Jésus, ce qui est important, c'est comment nous agissons selon sa parole, parce que la parole vient de la foi vient de ce qu'on entend. И это не говорит о том, что дела вообще не нужны, и нужно быть лодырем и лентяем. Ça ne veut pas dire qu'on n'a pas besoin des œuvres, qu'il faut être un paresseux. Но это говорит о том, что сначала идет Иисус, а потом идут дела, которые исходят из Него через нас. Cela veut dire que c'est d'abord Jésus-Christ et par la suite les œuvres que nous accomplissons par lui au travers de nous. Это говорит о том, что Иисус на первом месте, а дела на втором. Jésus au premier plan et les œuvres au deuxième plan. И мне открылся еще некоторый такой аспект из этой истории, то, что я сейчас прочитаю. Il y a encore un aspect qui m'a été révélé de cette histoire, je vais encore lire. Марфа, когда увидела, что Мария просто сидит, она, как бы не приняла это просто как есть. Et Marthe, quand elle a vu que Marie était seulement assise au pied de Jésus, elle n'a pas reçu ça, cela, comme ça. Она подошла к Иисусу и, скажем так, это какое-то такое действие манипуляции. Она попросила Иисуса, чтобы он сказал Марии, чтобы она встала и начала трудиться. Et quand elle a vu cela, elle est venue voir Jésus comme un acte de manipulation pour dire, Jésus dit à Marie de faire quelque chose. То есть, в Марфе какое-то негодование такое зародилось. Оно похоже на то, что было в притче о блудном сыне. Et Marthe avait une incompréhension, c'est comme ce qui était dans le fils prodige. Потому что когда отец принял блудного сына, старший брат разозлился. Parce que quand le père a reçu le fils prodige qui était perdu, le fils aîné s'est énervé. И старший брат, так же как Марфа, он полагался на свои дела, потому что он пахал каждый день на поле там с овечками. Le fils aîné à l'image était comme Marthe parce qu'elle travaillait tout le temps et elle mettait tous ses efforts dans ses œuvres. И старший сын хотел заслужить то, что дано нам по благодати, через свои дела. Le fils aîné voulait recevoir par ses efforts ce qui est donné par la grâce. И вот это желание заслужить своими делами, оно приводит, оно нас на самом деле отдаляет от Иисуса, потому что написано, что старший сын даже не захотел зайти в дом. То есть отец вышел к нему, и они разговаривали на улице. То есть le fils aîné ne voulait même pas rentrer à la maison parce qu'il était tellement dans l'incompréhension que son père est sorti pour aller parler, pour aller l'expliquer à l'extérieur de la maison. Насколько эта надежда на свои дела, она может просто возродить какую-то жестокость, такую неприязнь. То есть я не хочу со своим братом общаться, я не хочу даже заходить в дом своего отца. То есть просто эти свои дела, они отдаляют от Божьего дома человека. À tel point que ce genre de cœur, ce désir a amené à avoir un cœur dur, que je ne veux pas rentrer dans la maison de mon père, je ne veux pas parler avec mon père parce qu'il n'a pas respecté, il n'a pas vu mes œuvres. Завершив эти свои откровения, я просто хочу, чтобы мы поняли, что это не означает то, что наши дела какие-то не важны вообще. Это означает только то, что мы сначала должны углубиться в Слово Божье, раствориться просто в Иисусе. И когда мы уже облеклись в Иисуса Христа, когда мы находимся внутри Него, тогда эти дела будут из нас выходить как плод. Для этого не нужно будет прилагать никаких усилий. En concluant sur la révélation que j'ai eue par rapport à cette histoire, les œuvres, c'est pas que c'est pas important, mais l'important c'est de Jésus-Christ, d'être enraciné en lui, et du fait que nous sommes enracinés en lui, ça va produire les œuvres. То есть просто надо поменять местами. Il faut juste changer Сначала de Иисус, place. потом дела.
но никак не наоборот. Сначала наши дела, я хочу прийти к Тебе, Иисус, когда я сделаю кучу дел для Тебя, когда я искореню все свои недостатки, когда я буду такой хороший, белый и пушистый. Et il faut d'abord Jésus et par la suite les œuvres. Мы пришли к Иисусу такие, какие есть. Nous sommes venus à Jésus tel que nous sommes. И Он уже решит, какие мы будем делать дела. Он решает, что мы святы, Он решает, что мы праведны, и Он дает нам свои одежды белые. C'est lui qui va décider quelles sont les œuvres que nous allons faire. Nous sommes justes. C'est lui qui va donner les habits blancs. Поэтому я сейчас хочу молиться за то, чтобы мы действительно всегда были в Иисусе Христе. Et je vais prier pour que nous soyons toujours en Jésus-Christ. Чтобы это было не просто Слово Божье, потому что Слово Божье и есть Иисус Христос. Многие читают Библию просто как слово написанное, и в этом не будет никогда плода. Et pour que ça ne soit pas juste la parole de Dieu, parce que beaucoup lisent la Bible comme la parole qui a été écrite. Si vous lisez de la sorte, vous n'allez pas avoir le bénéfice. Потому что Бога Отца нам показал Иисус Христос. Его никто никогда не видел в Ветхом Завете. Написано, что Иисус открыл нам Отца. Parce que Dieu le Père, c'est Jésus-Christ qui nous l'a montré, parce qu'il n'a jamais été vu dans l'Ancien Testament. Il est écrit, c'est Jésus qui nous l'a révélé. Иисус открыл нам сердце Отца. C'est Jésus qui nous a révélé le cœur du Père. Поэтому давайте встанем Mettons-nous и debout. будем провозглашать. Мы не будем сейчас находиться в позиции просящих, мы будем провозглашать то, что нам уже дал Иисус. Потому что в той истории это как пророчество. То есть Мария сидела рядом с Иисусом. Это то же самое, что мы сейчас посажены рядом с Иисусом. Отец нам уже приготовил стол накрытый, этот стол для нас. Et nous allons prier pas de la position de celui qui demande, mais nous allons déclarer les choses qui nous ont été données. C'est comme la place de Marie qui était assise au pied de Jésus. Le Jésus nous a déjà préparé une place dans les cieux. Дорогой Иисус, мы приходим сейчас к Тебе, мы садимся с Тобой за этот праздничный стол. Мы просто отбрасываем все свои дела, потому что то, что мы будем делать во Христе, мы будем делать в Тебе. Во имя Иисуса я просто высвобождаю сейчас это, я высвобождаю все наши дела, что это будут дела веры. Это будут дела, которые на нас просто будут как цветочки и ягодки. Это будут плоды Иисуса Христа через нас и в нас. Это не будет наше усилие. Как бы это ни казалось просто, что это какая-то леность или бездельность. Это будет казаться только первые какие-то моменты, потому что каждый плод должен созреть. Потому что когда мы сеем семечку, она тоже некоторое время, она как будто ленится. Мы не видим ничего. Она там лежит в земле и ничего не делает. Но потом через какое-то время произрастает колос. На колосе появляется 30, 60 или 100 зерен этих же семян. То есть работа произведена, и работу произвел Иисус Христос. Я молюсь сейчас, чтобы мы всегда находились в Божьем Слове, чтобы Божье Слово всегда в нас прорастало, потому что в притче о семени написано, что мы почва, а семя – это Божье Слово. Это не просто какое-то наше слово, хотя наши слова важны. Но мы почва, и в нас прорастает Божье Слово. То слово, которое сказал Бог, то слово, которое сказал Иисус Христос, оно прорастает через нас. Я это сейчас утверждаю прямо на этом месте во имя Иисуса Христа, Духом Святым, что мы подчинены Тебе, Господь. Мы всегда сидим рядом с Тобой. Мы не полагаемся ни на свои дела. Мы полагаемся на то, что Ты произведешь в нас эту работу. Как написано, что Бог дает нам желание, хотение и действие. Сначала желание, не сразу эти действия какие-то непонятные, как мы пойдем, каким путем мы пойдем. Бог дал нам желание. Пройдет какое-то время, и это желание произведет плод. Это желание произведет хотение, и хотение произведет действие. Мы будем действовать в силе Духа Святого. Мы будем действовать в силе Божьего Слова во имя Иисуса Христа, не своими силами.
Я благодарю Тебя, Отец, сейчас. Благодарю Тебя за Твое Слово. Благодарю Тебя за Твое спасение. За то, что мы в Твоей обители. За то, что мы посажены за Твоим столом. За то, что Твои дела проявляются через нас. Прямо сейчас во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, дорогой Отец. Спасибо Тебе, Иисус Христос и Дух Святой. Благодарим Тебя. Отдаем Тебе всю честь, всю славу, всю хвалу. Только Тебе. Используй нас. Действуй через нас. Просто мы находимся в покое, мы входим в 7-й день, в 7-м дне, когда Бог успокоился, когда Он от своих дел отстранился. И мы в этом покое будем совершать множество дел, которые приготовил для нас Иисус Христос. Спасибо вам, братья и сестры, благодарю вас. Давайте помолимся за наших детей, пригласим их сюда. Nous allons prier pour les enfants. On va inviter les enfants ici. Молитву за детей я хочу начать со свидетельства. Pour prier pour les enfants, je vais commencer par un témoignage. Ну, дома в России у нас практически всегда мы делали рождественские детские спектакли на Рождество. À la maison, dans mon pays, nous avons toujours eu à faire une soirée lors de Noël. Ну, соответственно, Pour les enfants. эти спектакли были как для детей On faisait, прихожан, on так, faisait pour les enfants et pour les gens qui venaient à l'église. также и для детей мирских. То есть мы ходили, раздавали билеты наши. On Они faisait pour были les enfants, бесплатные. les enfants qui venaient à l'église et pour les enfants qui ne venaient pas à l'église, on partait, on remettait les billets gratuitement. Вот, чтобы родители со своими детьми могли прийти в Рождество, сесть в уютной обстановке, в красивом зале и посмотреть красивый детский спектакль. Pour que les parents puissent, en ce jour de Noël, venir assister à un spectacle dans un bon cadre. И я также старался эти билетики всегда давать либо соседям, либо у себя в офисе своим сотрудникам. И один раз я принял нового сотрудника к себе в офис, Сергей его зовут. Et souvent, ce genre de billets, je les donnais soit à mes voisins, soit je donnais à mes collègues au travail. Un jour, j'ai reçu un de mes collègues qui s'appelle Sergei. И также пригласил его с его женой и с ребенком на детский спектакль рождественский. Et je l'ai invité, lui, sa femme et leur enfant, à ce spectacle de Noël. Они пришли, ребенку очень понравилось. Ils sont venus, l'enfant a beaucoup aimé. Ребенок потом несколько дней говорил об Иисусе. Et l'enfant, après cela, quelques jours, il ne parlait que de Jésus. И мы с Юлей купили в нашем книжном магазине в церкви детскую Библию. Et moi et Yulia, nous avons acheté dans notre librairie à l'église la Bible pour les enfants. После того, как мы подарили, через какое-то время Сергей мне в офисе рассказал следующую историю. Et après que nous avons fait cadeau à cet enfant de cette Bible, après certains jours, Sergei m'a fait un témoignage au bureau. Их дочке на тот момент 6 лет было, но она готовилась к школе, но ходила еще в детский сад. Et leur fille, en ce moment, elle avait 6 ans, elle était à la maternelle, elle se préparait pour aller rentrer à l'école. Дома они ее готовили к школе, поэтому она уже умела читать. Et à la maison, Но ребенок в 6 лет уже читал. à la maison, on l'a préparée à l'école, mais comme elle était encore à la maternelle, à la maison, on l'a appris à lire, elle pouvait lire. И что начало происходить у них дома? Et qu'est-ce qui a commencé à se passer chez eux à la maison? Ребенок после того, как его забирали из сада, Et l'enfant, quand on le prenait de la garderie, после того, как семья поужинала, après qu'ils ont fini de manger, забиралась к себе на кровать, брала Библию et il partait dans son lit et prenait sa Bible avec elle. и говорила: папа, мама и бабушка, Il disait à papa, maman et la belle-mère, садитесь рядом со мной на кровать, asseyez-vous à côté de moi, я буду читать вам Библию. je vais vous lire la Bible.
Это то, что делает Божье Слово. C'est ce que la parole de Dieu fait. Оно касается ребенка, оно касается взрослого человека. Elle touche l'enfant, elle touche les adultes. Может, мы думаем, что дети, они еще маленькие, но Иисус сказал, никогда не препятствуйте, чтобы ко мне подходили дети. Nous pensons que les enfants sont encore petits, mais Jésus a toujours dit, n'empêchez pas les enfants de venir à moi. Иисус коснется своим словом, своей историей даже самого маленького ребенка. Par son histoire, par sa parole, Jésus peut toucher même le plus petit. И этот ребенок еще будет говорить своим родителям. Et cet enfant va encore parler de Jésus à ses parents. Поэтому мы сейчас будем молиться Voilà pourquoi nous за allons наших prier maintenant детей, pour nos также enfants за родителей. et pour les parents. Я сейчас хочу также просто высвободить. Я хочу высвободить Божье Слово в жизнь каждого родителя. Неважно, это настоящий родитель или, может быть, даже будущий родитель. J'aimerais déclarer maintenant la parole de Dieu dans la vie des parents, même des futurs parents. Нам уже дан Иисус Христос, и мудрость Божьего Слова, она уже в вас. Je nous a donné déjà la sagesse et vous avez la parole de Dieu avec vous. Мы просто принимаем эту мудрость своей верой. Нам не надо даже об этом просить. Et nous recevons cette sagesse par la foi, on n'a pas besoin de la demander même. Божье Слово, потому что говорит, что овцы слышат голос пастыря. Dans la parole de Dieu, il est déclaré que les brebis écoutent la voix du pasteur, du Каждому berger. из нас не надо просить, не надо думать, что мы что-то не слышим от Бога, мы не можем что-то получить. В нас это уже есть. Мы слышим голос Божий. Nous ne pouvons pas nous permettre de penser que nous n'écoutons pas la parole de notre Dieu, alors qu'en nous, il y a déjà tout, nous écoutons sa parole. И на этом месте я сейчас Духом Святым утверждаю просто мудрость Божью в жизнь каждого родителя, каждого мамы и папы. Dans cet endroit, je confirme la sagesse de Dieu dans la vie de tout un parent, de chaque maman, de chaque père. И Духом Святым я утверждаю сейчас также эту мудрость, эту Божью любовь в жизнь каждого ребенка. То, что в каждом ребенке сейчас уже находится Иисус Христос. Et au nom de Jésus, je confirme également cette sagesse dans chaque enfant qui est ici présent par la puissance du Saint-Esprit. Иисус Христос видел каждого этого ребенка еще в тот момент, когда Он висел на кресте. Jésus-Christ a vu chacun de ses enfants quand il était encore sur la croix. И Он знал, что эти дети будут стоять перед Ним и будут слушать Его Слово. Il savait que ses enfants se mettront devant lui et puis vont Я сейчас écouter la parole. провозглашаю, что в жизни каждого ребенка, Je жизнь déclare каждого maintenant, из этих детей утверждается, уже утверждена на Божьем Слове, dans la vie de chaque enfant est confirmée par la parole de Dieu, на Божьем основании. sur le fondement de la parole de Dieu. Я просто провозглашаю сейчас, что любовь Иисуса Христа сейчас в вас и на вас. Et je déclare que l'amour de Jésus-Christ est en vous et sur vous. Прямо сейчас Иисус Христос наполнил вас, и Он начинает действовать через вас. Maintenant même, Jésus-Christ vous remplit, il commence à agir au travers de vous. Я провозглашаю, что это просто умные и послушные дети. Je déclare que ce sont des enfants qui sont intelligents, ce sont des enfants qui Я sont утверждаю obéissants. сейчас Духом Святым, что это лучшие ученики, каждый лучший в своем классе. Je confirme par le Saint-Esprit que ce sont les meilleurs élèves dans leur classe. Во имя Иисуса Христа я просто полагаю эту Божью любовь на вас, дети, чтобы Au вы nom de росли в Божьей Jésus-Christ, любви, je déclare l'amour de Dieu sur vous чтобы вы всегда чувствовали эту Божью любовь на себе, et que vous sentez toujours cet amour de Dieu en vous. потому что Его любовь первична. Et parce que l'amour de Dieu est en premier lieu, Наша любовь исходит из Его любви. et notre amour découle de son amour. Поэтому перед тем, как мы сами научимся кого-то любить, нам Voilà. в первую очередь надо познать Его любовь, надо раствориться в Его любви. И я сейчас утверждаю, что вы прямо сейчас во имя Иисуса Христа в Божьей любви. Je déclare maintenant l'amour de Dieu. Пусть Дух Святой наполняет вас силой и мудростью и любовью Божьей. Que le Saint-Esprit vous remplit par l'amour, la puissance. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Спасибо тебе, Jésus-Christ. Господь дорогой. Благодарю Тебя и славлю. Слава Богу. Gloire à Dieu. Приветствую вас всех, драгоценные Je vous salue tous, bien-aimés, дети Божьи. les enfants de Dieu. И как дела у вас?
Comment ça va chez vous? Isus na trône, hein? Jésus est sur le trône. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Ja uveren što Bog pregovorit naše srca сегодня. Je suis convaincu que le Seigneur va parler dans nos cœurs aujourd'hui. А скорее всего эту тему это будет две части. Certainement, cette prédication, ça sera en 2 parties. И мы начнем сегодня, мы завершим в следующее воскресенье. Nous allons commencer maintenant et nous allons le compléter la semaine prochaine. И у Бога есть слово для тебя и к тебе. Dieu a une parole pour toi et à toi. Название сегодняшней темы, Le thème de la prédication d'aujourd'hui, повторяю, это первая часть. je répète, c'est la première partie. Многие из учеников его отошли от него. Beaucoup de ses disciples l'abandonnèrent. Многие из учеников его отошли от него. Beaucoup de ses disciples l'abandonnèrent. Этот стих, вернее, название Ce thème, взято из конкретного местописания. il est pris du passage biblique concret. Знаете, это фраза, которая не так сильно вдохновляет, так скажем. Une phrase qui n'inspire pas beaucoup, Но она есть в Библии. mais elle existe dans la Bible, К великому сожалению. avec beaucoup de regrets. Через свое слово, Au travers de sa parole, то есть через Библию, то, что мы имеем, de la Bible, написанное слово, et la parole qui a été, Бог открывает нам себя. Dieu nous se révèle à nous. Он открывает нам свою волю. Il nous révèle sa volonté. И вместе с тем, как бы зеркальным отображением, мы можем видеть себя также. En même temps, de façon à l'image d'un miroir, nous pouvons nous voir aussi. И когда мы видим себя через зеркало Слова Божьего, как об этом говорит Иаков, Au travers de la parole de Dieu, qui est un miroir, comme il est écrit dans le livre de мы Jacob, обнаруживаем nous remarquons определенные вещи в нашей жизни. certaines choses dans notre vie. Мы можем обнаруживать грехи, Nous pouvons voir qu'il y a des péchés. мы можем обнаруживать вещи, которые мы понимаем, что мы делаем так, это правильно, это очень хорошо. Nous pouvons comprendre qu'il y a des choses que nous faisons comme ça, c'est une bonne chose. То есть, по крайней мере, мы можем видеть то, в чем нам нужно меняться. Et nous pouvons voir en quoi nous devons changer. То есть Библия – это словно зеркало, La Bible, comme il était dit, c'est le miroir показывающий нам, qui nous montre как мы выглядим. comment nous ressemblons de l'extérieur. Если я плохо выгляжу, Et si je me sens pas bien, если я делаю что-то, нанес что-то тут неправильно, какое-то там пятно оставил здесь случайно, jamais j'ai laissé une tache spéciale sur mon front. и когда я подхожу к зеркалу, Et quand je viens vers le miroir я это замечаю, et je remarque cela, я уверен, что никто из вас не разбивает зеркало. et je suis convaincu que personne d'entre vous va casser le miroir. Никто из нас не разбивает зеркало, когда он замечает, о, у меня еще прыщик появился. Personne d'entre nous ne casse le miroir quand il remarque qu'il y a un bouton qui est apparu sur sa face. У меня маленький прыщик появился Que j'ai un petit вчера, bouton qui est apparu hier, и вот где-то здесь. ici quelque part. Я пошел к зеркалу, Je suis parti vers le я miroir. посмотрел, J'étais en train de regarder. Je regardais внимательно. attentivement. У меня даже в мысли не возникло, что зеркало нехорошее. Je n'ai même pas eu à l'idée que le miroir n'est pas bon. Я там не искал молоток, чтобы разобраться с зеркалом. Je n'ai pas cherché un marteau pour rendre compte avec le miroir. Я начал смотреть J'ai commencé à у себя. regarder
Je me regarde. А почему причина? Может, как-то температура была, как-то, ну, или что? То есть, Ça a paru petit. я начал больше себе задавать вопрос. J'ai commencé à me poser des questions. И вот, сразу первый вопрос, как его убрать? Et la question qui est venue, comment je pouvais m'en débarrasser? Поэтому зеркало тут ни при чем. Voilà pourquoi le problème, c'est pas le miroir. Но оно тоже и при том. Le miroir est aussi là pour ça. Потому что если бы я его не видел, там я бы не заметил, возможно. Parce que si je n'avais pas vu cela au travers du miroir, je ne l'ai pas remarqué, ce bouton. Оно и при том, Et и не при том. le miroir, ce n'est pour rien. Оно при том, потому что просто показывает. Le miroir est là parce qu'il montre. Но оно не при том, потому что оно не виновато, что у меня то, что есть у меня. Le miroir est pour rien parce que c'est pas le miroir qui est fautif que j'ai un bouton. Так что, слава Богу, что у нас зеркала, они на месте. Gloire à Dieu que nous avons les miroirs à leur place. Точно так же, как и Библия. De la même façon est la Bible. Она показывает нам La Bible nous montre наши неровности, nos moments qui ne sont pas droits, наши nos грехи. imperfections, nos péchés. Но не только это Библия показывает. Mais c'est pas juste ça que la Bible montre. Библия намного показывает то, наши обетования в Боге. La Bible montre plus nos Амин. promesses. Это не бич против греха. Библия это больше обещания, столько обещаний, которые у Бога для нас есть, они все там. La Bible, c'est pas le combat contre les péchés, mais plutôt il y a tellement de promesses de Dieu. Поэтому не фокусируйся сильно на грех в Библии, сфокусируйся на что у Бога для тебя, то есть на Бога фокусируйся больше Ne всего. focalise pas plus sur le péché qui est montré dans la Bible, mais plutôt sur les promesses que Dieu a pour toi et moi. Амин. Amen. Но я не говорю, что в Библии не говорит о грехе. Библия показывает, вскрывает грех. Je n'ai pas dit que la Bible ne parle pas du péché. La Bible montre et révèle le péché. И не только, и показывает, как выйти из грехов. Montre également comment sortir du péché. То есть все есть. От А до Я. De A Что à Z. делать и как делать. Qu'est-ce qu'il faut faire et comment le faire. Но также в Библии есть обещание. Et également dans la Bible, il y a les promesses. То, что Бог обещал именно конкретно тебе и мне. Ce que Dieu t'a promis personnellement, toi et moi. Амин. Amen. Амин. Amen. Вместе с тем, когда мы видим грех, En même temps, avec tout cela, quand nous regardons le péché, Бог показывает нам свою любовь и свою милость. Dieu nous montre son amour et sa grâce Для того, чтобы мы понимали, pour que nous comprenions что Он не заинтересован в грехе, который в нас, но Он заинтересован в нас. qu'il n'est pas intéressé par le péché qui est en nous, mais il est intéressé par nous. Амин. Amen. Как мы говорим часто, что Бог ненавидит грех, но Он любит человека. Comme nous disons souvent que Dieu n'aime pas le péché, mais il aime le pécheur. И Бог готов Et Dieu est prêt освободить нас от наших грехов, à nous libérer de nos péchés. если мы захотим и Si попросим. nous voulons cela et nous le demandions. Амин. Amen. Он готов освободить нас, если мы захотим, Il est prêt à nous libérer si nous voulons, но также, если мы просим об этом. également si nous lui demandons cela. По нашей просьбе Он дает нам освобождение. Par rapport à nos demandes, il nous donne la libération. Он освобождает нас. Il nous libère. По отношению к греху есть много вещей, но есть три основных составляющих, которые я En замечаю. relation avec le péché, il y a trois composants de base. Есть власть греха, Il y a le pouvoir du péché, есть сила греха il y a la force ou bien la puissance du péché, и есть вина греха. il y a la faute du péché. Бог освобождает нас во Христе Иисусе Dieu nous libère en Jésus-Christ от de власти греха du pouvoir du péché и от вины греха. et du fait que Вина. la culpabilité du péché. Амин. Amen. Повторяю, Бог освобождает нас. Je répète que Dieu Мы свободны во Христе Иисусе от власти греха du pouvoir du péché и от вины греха. et de la culpabilité du péché.
Но от силы греха mais de la puissance du péché, мы имеем все в нас для того, чтобы не поддаваться. nous avons tout à l'intérieur de nous pour ne pas permettre au péché d'avoir le dessus sur nous. Когда я говорю сила, я думаю, что вы поймете разницу между силой и властью. Потому что сила, то есть я имею в виду сила притяжения. Et quand je parle de la force de la puissance et du pouvoir, on doit comprendre la différence. Je parle de la force de la puissance qui attire au péché. Когда я говорю власть греха, то есть Quand je когда parle le pouvoir du péché, чтобы, то есть грех не господствует над нами. que le péché ne puisse pas avoir le dessus sur nous. Amen. Это имею в виду власть, не господствовать. Voilà pourquoi je parle de pouvoir, c'est-à-dire qu'il ne puisse pas avoir le dessus sur nous. Amen. Amen. Когда я говорю о силе, Quand je parle de la force, la я puissance, имею в виду, что грех, если бы грех не был бы приятным, он нас бы не привлекал. et là je parle, si le péché n'était pas agréable, il ne serait pas intéressant pour nous. Значит, есть какая-то сила притяжения или сила привлечения, такого нет, сила привлечения, не знаю, как-то. То есть какая-то сила, которая привлекает. Il y a une certaine puissance ou bien une certaine force qui nous attire au péché. Привлекает нас, поэтому мы можем быть ведомы, потому что она привлекает. Parce que cela nous attire et ça nous amène vers ce péché. От этого De cela, Библия говорит нам противостаньте дьяволу. la Bible déclare que nous devons nous tenir fermes contre le diable. Ты скажешь, как это так? Библия говорит противостаньте, La Bible déclare tenez ferme, чтобы мы могли противостоять. que nous pouvons le résister. Почему? Pourquoi? Потому что Бог снабдил нас всем, что нужно. Оно внутри нас есть. Parce que Dieu nous a équipés, outillés de tout ce que nous avons besoin. Cela est à l'intérieur de nous. Чтобы мы были в состоянии или же в силе противостать. Que nous soyons en mesure de résister. Мы помним историю Каина и Авеля. On se rappelle l'histoire de Caïn et Abel. Когда Бог говорит Каину, Quand Dieu dit à Caïn что грех у дверей лежит. que le péché est à ta porte. И там потом дальше какое слово? Et par la suite, c'est quel est le mot qui est utilisé? Господство над ним. Et le dessus sur lui. Противостань его. Résiste-le. То есть Бог не сказал, я уберу, не, Dieu n'a ты. pas dit que j'enlève, mais c'est toi. Это, ты скажешь мне, это Ветский Завет. Tu me dirais c'est l'Ancien Testament. Но в Новом Завете мы видим, что противостояние дьяволу, твердо вере, он от вас убежит. Nous voyons dans le Nouveau Testament, on dit que résister le diable, il va fuir loin de vous. Амин. Amen. Но через крест Mais au travers de Иисус победил смерть, он победил дьявола. Jésus a eu la victoire sur la mort et sur le diable. Он взял власть. То есть у дьявола нету над нами власти, над нами. A pris la puissance, Jésus a pris cela et le diable n'a pas la puissance sur nous. Над тобой, то есть Sur toi. нет у него этой власти. Il n'a pas la puissance. И также Иисус взял на себя вину греха. Et que Jésus a pris sur lui la culpabilité du péché. Амин. Amen. То есть мы имеем свободу. Потому что, поэтому даже когда мы каемся, есть какая-то ситуация, Voilà pourquoi si nous avons péché, que nous nous repentons devant Dieu. Бог освобождает нас от вины греха, если мы искренне покаялись. Dieu nous libère de la culpabilité du péché si en vérité nous nous sommes repentis. И Бог освобождает нас от власти этого греха. Et Dieu nous libère de la puissance, ou bien de la force de ce péché. Но противостать этому греху, Mais résister ce péché, он оставляет нам. il nous laisse cela. Амин. Нормально? C'est bon. Ну, ладно, хорошо. Вы что-то не... Хорошо. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому, Voilà pourquoi, когда мы смотрим в Писание, et quand nous regardons les Écritures, Бог приоткрывает нам, дает нам различные орудия, которыми мы можем пользоваться для того, чтобы иметь победу, для того, чтобы побеждать против этой силы притяжения. Dieu nous révèle et nous montre
différentes armes que nous pouvons utiliser pour avoir le dessus sur cette force du péché. Помните, в написано и слова Иисуса Христа. Вот князь мира, который ходит, он во мне не находит ничего. Voici le reste de ce monde qui passe, il ne trouvera rien en moi. О чем речь идет? Pourquoi on parle? Потому что когда князь мира ходит, это как система магнитов. C'est comme le système magnétique. Вот. Во мне может быть что-то, Il peut y avoir quelque chose и магнит ходит. et le magnétique ou bien ce qui a de l'aimant passe. И, образно говоря, когда этот магнит проходил мимо Христа, Par exemple, quand cet aimant passait à côté du Christ, ничего не было притянут. il n'y avait rien Потому что в него не было корня этого греха. parce qu'en lui, il n'y avait pas la racine du péché. Нету ничего того, которое могло бы быть притянуто. Il n'y a absolument rien qui pouvait être attiré par cet aimant. Поэтому, какая бы ни была сила, сила притяжения этого магнита, но если там ничего нету, оно ничего не будет. Voilà pourquoi peu importe la puissance de cet aimant pour attirer, s'il n'y a rien là-bas, il ne peut rien attirer. Но с другой стороны, De l'autre côté, если во мне есть что-то, s'il y a quelque chose en хоть маленькое, que ça soit un petit aimant, когда магнит будет проходить, quand l'aimant va passer, оно будет меня l'aimant va притягивать. tirer. Аминь. Аминь. Поэтому Иисус сказал, вот князь мира, он ходит. C'est le roi du monde qui passe. Он ходит, но во мне ничего нету. То есть, другими словами, нету ничего внутри меня, которое бы реагировало на него. En d'autres mots, il n'y a rien en moi qui pouvait réagir quand lui il passe. Ну, там хотя сила, та же самое притяжение. Bien que là-bas c'est la même puissance, c'est la puissance qui attire. Но когда там ничего нету, Quand il n'y a rien là-bas, хоть ты увеличишь эту силу хоть миллион раз, ничего не будет. multiplier, tu peux augmenter cette puissance, ça ne veut rien faire. Но добрая весть, Mais la bonne нам nouvelle, понимать, что во Христе Иисусе nous devons comprendre qu'en Jésus, Бог нам уже дал все орудия для того, чтобы мы могли противостоять и одолевать. toutes les armes pour que nous pouvons résister et avoir la victoire. Не просто противостоять, Pas juste résister, но преодолевать. mais pour avoir la victoire. И не просто преодолевать, Pas juste pour avoir la victoire, устоять. pour se tenir ferme. Аминь. Amen. То, что Библия говорит нам. C'est ce que la Bible nous dit. Преодолевший устоят. Не просто преодолеть, потом не. И потом устоять в этом. Tu as vu la victoire et Конечно, никто своими усилиями не может. bien sûr que personne ne peut le faire avec ses forces. Поэтому нам нужен всегда Дух Святой. Nous avons toujours besoin du Saint-Esprit. Аминь. Amen. Нам всегда Nous avons нужен Дух Святой. besoin du Saint-Esprit. И дьявол знает об этом, Et le diable, что когда мы вникаем с тобой в Писание, et quand nous rentrons avec vous dans les écrits, когда мы укрепляемся в Писании, quand nous nous fortifions, nous enracinons, Дух Святой le Saint-Esprit, через это слово au travers de cette parole, укрепляет нас. nous fortifie. Потому что когда мы читаем, Parce que quand nous lisons, Дух Святой, который внутри нас есть, Он оживляет, знаете, Он как крылья получает, Он как бы, крылья получает, образно говоря, мы Ему даем крылья. nous lui donnons comme les ailes et il monte en nous. Я убежден, что ты и я, мы можем сами это заметить. Je suis convaincu que toi И если какую-то неделю, ты возьми на себя какую-то неделю, что будешь часто читать Библию, молиться, ты увидишь, что ты как ходишь, как прямо герой. То есть как бы, почему? Потому что Дух Святой, который у тебя, Он ожил. si tu prends une semaine, tu vas prier, lire, tu vas sentir que tu vas commencer à marcher comme un héros parce que le Saint-Esprit qui est en toi s'est réveillé. Поэтому дьявол, Voilà pourquoi le diable, что он делает? qu'est-ce qu'il fait? Очень просто. Он старается, чтобы мы убрали зеркало с нашего, с нашего пути. Sur notre chemin. Чтобы зеркало, мы отодвинули зеркало. Et que nous puissions mettre de côté le miroir. Потому что когда нет зеркала, Parce que quand il n'y a pas de мы miroir, будем ходить в самоправедность. et nous allons marcher В самоправедности. dans notre
Праведность. Notre manière de juger les choses. Ok, j'ai oublié en français. Ok. Notre justice, sa propre justice, oui. Nous allons marcher selon notre propre. Quand nous enlevons le miroir, nous devenons faibles. Nous avons l'impression que tout va bien. No kada кажется, mais quand on a l'impression, yani garuso нужно креститься, я garuso kada кажется нужно побеспокоиться. Quand on a l'impression, il faudra qu'on puisse être préoccupé par cela. Amen. Amen. Мы ослабеваем, когда мы оставляем Слово Божье. Nous devenons faibles quand nous laissons la parole de Dieu. Мы ослабеваем. Nous devenons faibles. Ты можешь это просто пробовать. Возьми неделю, возьми на себя просто всю неделю. Я буду читать, проводить время в молитве, буду читать Слово. Ты сам просто заметишь это. Tu peux faire l'expérience toi-même. Prends une semaine. Tu lis, tu pries, tu vas remarquer cela. И нашему врагу, так как он не может отнять то, что Бог в тебе вложил, то, что Бог во мне вложил, так как он не может это отменить, что он делает? Он обманывает нас, чтобы мы не пользовались тем, что у нас есть. Et nous ment pour que nous n'utilisions pas ce que nous avions. Amen. Он обманывает нас, чтобы мы не знали истину. Чтобы мы не знали истину. Но истина есть. Слово Божье есть. Оно дано каждому из нас. Мы не живем во время Лютера, когда только священники имели Библию и все. Мы живем в то время, когда у каждого из нас минимум по 2, по 3 Библии. Не говоря о том, что уже интернет онлайн есть. Но посмотрим, проводим ли мы время. Но на этот вопрос может только каждый ответить, я же не знаю. Каждый себе ответит. Но наша сила пропорциональна настолько мы пребываем в Слове Божьем. Кем бы ты ни был, пастор, пророк, евангелист, трижды апостол, нет разницы. Если мы не пребываем в Слове, мы ослабеваем духовно. И мы можем заметить, что старые вещи, старые грехи, которые мы уже победили, мы преодолели, мы даже уже устояли в этой победе. Но если я не пребываю в Слове, то есть если я не питаю себя духовно, я буду замечать, что те же отклики опять приходят. Я не говорю, что я их совершаю. Я говорю тебе, если ты замечаешь, опять глаза поворачиваются, опять ты смотришь. То есть ты еще не совершил. Почему? Потому что раньше ты даже забыл о том, что эти вещи есть вообще. Но ты видишь, что мало-помалу нету ничего страшнее. Поэтому, когда мы читаем в Библии, voilà pourquoi nous lisons dans la Bible, когда израильтяне выходили из Египта, quand les Israéliens sortaient de l'Égypte, Библия говорит нам, что евреи они начали выходить из Египта. La Bible déclare que les Juifs commençaient à sortir de l'Égypte. Нету ничего страшнее, Il n'y a rien de pire que cela. чем когда ты уже ходишь Quand tu marches déjà, какое-то время, un certain temps, потом тебе слышно опять après tu entends, скачки. tu entends du bruit de quelqu'un qui court après toi. Скачки, да? Tu entends le bruit приближается. qui s'approche de toi. То, что ты оставил далеко, ты думаешь, что ты далеко ушел. Tu as laissé depuis longtemps, tu penses que tu as laissé ça, tu es parti depuis. Как написано в Библии, евреи услышали шум. Comme il est écrit dans la Bible que les peuples juifs ont entendu le bruit. Египтяне, которые косые колесницы, которые вот приближались. Des chars égyptiens qui s'approchaient d'eux.
Те вещи, которые мы раньше оставили, Certainement, les choses que nous avons laissées depuis и longtemps. опять мы слышим, как они вот приближаются к Et нам. encore, nous entendons qu'ils s'approchent de nous. Это говорит о том, что где-то мы снизили свою бдительность духовную. Cela veut dire que quelque part, nous avons baissé notre garde spirituelle. Мы где-то снизили бдительность духовную. Quelque part, nous avons baissé la garde Но у нас spirituelle. есть Бог для этого. Мы можем вернуться к Богу. У нас есть Дух Святой. Nous avons le Saint-Esprit. Это не смертельно. C'est pas Это не конец мира. Это не смертельно. Есть Дух Святой. Есть Бог. il y a le Saint-Esprit. Il y a Dieu. Amen. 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 Вернись в молитве. Вернись в молитве. Reviens à la prière. Вернись просто в чтении слов, пребывание в Reviens à Слове. la lecture et à passer du temps dans la parole de Dieu. Поэтому Слово Божье, Voilà pourquoi la parole de Dieu оно важно, оно дано тебе и мне. est importante, et t'a été donnée et m'a été donnée. Через это Слово Au travers de cette parole, Бог не только наставляет нас, как нам правильно жить, Dieu ne nous enseigne pas seulement comment vivre de façon comme il se doit, но также как нам праведно жить. et comment il nous a été recommandé de vivre. Amen. Amen. Не только как правильно, но только как праведно Pas жить. juste vivre comme cela se doit, mais comme cela devrait être. И также И Бог même- учит нас Dieu nous enseigne принципам les principes своего царства. de son royaume, Как нам жить в царстве. comment nous devons vivre dans le И royaume, также как нам распространять это царство. comment nous pouvons rendre le royaume public à tout le monde. Амен. Потому что Царство Божье, Библия говорит, Le royaume de Dieu внутри вас есть. est à l'intérieur de Не vous. нужно искать, оно там. Оно там в той церкви. Оно там на той горе. Оно там нет. Царство Божье внутри вас, внутри меня есть. И воля Божья, чтобы мы научились принципами этого царства и также распространяли Et царство. nous pouvons le mettre par А как распространять? comment le transformer. Живя согласно этим принципам. Quand on vit selon ces И principes второе, помогая другим также становиться частью этого царства. et aider les autres à être pas un membre de ce royaume, Амен. Что они также стали гражданами этого царства. qui deviennent aussi les citoyens de ce royaume. Потому что как и ты, как и я. Parce que comme toi et Библия moi, говорит, la Bible déclare, что раньше qu'avant, мы были в царстве тьмы. nous étions dans le royaume des И ténèbres. Бог вывел нас из царства тьмы в царство света, Библия Dieu nous говорит. a fait sortir du royaume des ténèbres dans le royaume de la То есть lumière. мы были в царстве тьмы. Nous étions dans le Но royaume Он des ténèbres. вывел нас nous a fait и ввел в царство света, nous a amené или по-другому в царстве возлюбленного Сына Своего Иисуса Христа. En d'autres mots, le royaume de son Fils bien-aimé Jésus-Christ. Поэтому мы стали теперь граждане другого царства. Voilà pourquoi nous sommes devenus les citoyens d'un autre royaume. Именно по этой причине C'est pour cette raison ты на земле здесь. que toi sur la terre, Ты на земле, Toi sur ты la terre. как посланник. comme celui qui a été envoyé un Ты ambassadeur, посланный. Tu es Потому что ambassadeur. это ты не от земли, это не твое tu царство. n'es pas de la terre, Ты уже стал гражданином другого царства. tu es devenu citoyen Поэтому d'un ты autre здесь royaume. пилигрим. Tu es en pèlerin. Мы просто приходим и уходим. Nous venons et nous partons. Мы пасли. Nous sommes les ambassadeurs. Амен. Amen. Мы стали послами с Nous тобой. sommes devenus des И ambassadeurs. ты пошел, Et tu es un и я пошел. ambassadeur. Et je suis un Я ambassadeur. не сказал, ты пошел, я пошел. Нет, я сказал, J'ai pas пошел. dit que tu es parti, moi je Хорошо. suis parti. Mais j'ai dit que nous sommes des ambassadeurs. Ладно, хорошо. Ok. Хорошо. Мы с тобой пасли. Nous sommes avec toi des ambassadeurs. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Et voilà. посланник, он Celui qui est действует Il agit не от своего имени. pas de son nom. Он действует от имени того государства, которого он представляет на данной территории. Il agit selon le gouvernement qu'il a envoyé pour dans ce pays-là où il se trouve. Молодежь может не знать, но Les jeunes peuvent ne pas connaître. бывший СССР Quand on était dans l'URSS, в ex-URSS, основном посольства были в Москве в то время. pour beaucoup, les ambassadeurs les ambassades étaient à Moscou.
Когда люди, наши диссиденты, как их звали, да, какие-то люди, которые там, поэты, обычно таких вот, или там люди, которые, куда что они делали? Они бежали в любое посольство. Et les gens qui avaient des problèmes avec le gouvernement, s'ils avaient peur de leur vie, ils fuyaient dans les ambassades. Как только они переходили, вот, то есть все, нужно было только постараться пройти, как вот, назовем так, не дверь, как, ворота. Tant qu'ils rentraient déjà dans la cour de l'ambassade, Как только ты переходил, вот, тут это ворота, как только ты сюда переходил в посольство, quand tu passais déjà le portail, que tu étais dans la cour de l'ambassade, полиция, все, которые бежали, они тут тормозили, они не имели права сюда перейти. police, tout ce monde qui courait après toi n'ont pas le droit de rentrer dans l'ambassade. Они здесь Ils останавливались. s'arrêtaient И ты devant мог здесь им le portail. ля-ля-ля. Tu peux leur parler, tu peux crier, faire tout ce que tu veux. Все. Ils ne peuvent rien faire. Почему? Pourquoi? Хотя Bien que это здание cette находилось se trouve в Москве, на территории бывшего СССР, sur le territoire de l'ex-URSS, на этой территории были другие законы. mais sur ce territoire de l'ambassade, il y avait Законы той страны. les lois de l'autre pays. Поэтому Voilà pourquoi полиция, вся армия, они должны остановиться здесь. devait s'arrêter devant le portail pour ne pas rentrer. И человек здесь находил прибежище Et la или personne qui se убежище. trouvait là-bas, il trouvait refuge. Аминь. Amen. Мы с тобой, Toi et moi, мы являемся послами. nous sommes les ambassadeurs. Мы тут живем, Nous vivons ici, но у нас есть принципы царства, nous avons les principes du royaume по которым нам с тобой нужно жить. par lesquels nous devons vivre. Поэтому Слово Божье, Voilà pourquoi la parole, кроме того, чтобы показать нам обетование или обещание, которое у Бога есть для нас, à part les promesses que Dieu a pour nous, кроме того, чтобы как зеркало показывать нам наши неровности, наши недочеты, наши грехи, à part que comme miroir. miroir nous montrer nos imperfections, Кроме того, чтобы учить нас, как нам противостоять и так далее, de nous enseigner comment résister, большую часть une grande partie, воля Божья, la volonté de Dieu, это чтобы мы принесли Царство Божье на этой земле. et que nous apportons le royaume de Dieu, Чтобы мы распространяли Царство Божье. nous pouvons Мы жили по этим принципам сами. diffuser le royaume И de мы Dieu, могли vivant, через эти принципы привлекать других в Царство. et que nous pouvons au travers de ces principes amener, attirer les autres dans le royaume. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Это то, что Слово Божье делает. C'est ce que la parole de Dieu fait. Это то, что Библия делает. C'est ce que la Bible fait. Но вместе с тем, Mais en même temps, когда мы читаем Библию, quand nous lisons la мы Bible, можем увидеть, nous pouvons voir что есть много сказано. il y a beaucoup de choses qui ont été dites. И когда мы смотрим конкретно на Христа, на Иисуса Христа из Назарета, Et quand nous regardons de façon concrète à Jésus-Christ de Nazareth, мы можем увидеть, nous pouvons voir что Он говорил многое. qu'il parlait beaucoup. Ну, в том, что Он говорит, как Он учил, Comment il parlait, qu'est-ce qu'il disait, comment il enseignait. были притчи, Il y avait les proverbes. есть разные формы, есть там параллелизм и так далее, то есть, разные способы. Il y a différentes formes comment il apportait ses Но я хочу proverbes. взять три. Есть Je притчи, prends trois. Il y a trois, les proverbes. есть слова, которые были очень духовные, которые невозможно было понимать сразу. Il y avait des paroles qui étaient tellement spirituelles qu'on ne peut pas comprendre directement. Есть то, что оно просто означало, то, что оно означает. Il y a ceux qui disaient ce que ça signifiait. Смотрите, вот, допустим, беру, Prenons par exemple, je prends Иоанна, беру, допустим, Евангелие Иоанна, par exemple l'évangile de Jean. Иоанн 11 глава, это история про Лазаря, Je prends Jean 11, c'est l'histoire de Lazare, 35 стих. le verset 35. Допустим, это самый короткий стих в Библии. C'est le plus court verset dans la Bible. Иисус прослезился. Jésus pleura. Иисус прослезился. Jésus pleura. Конечно, мы можем духовно придумать, что хотим. Bien sûr que nous pouvons spirituellement inventer quoi que nous voulons. О чем это значит? Что это говорит? О чем это Qu'est-ce говорит? qu'on dit ici? On parle de quoi? Какая тут глубина? Quelle est la profondeur ici? Так глубина просто. La profondeur est Иисус также был человеком, и он тоже имел чувство, он прослезился, и все. Jésus était une personne comme toi, il avait également des sentiments, il a pleuré. Аминь. Amen.
Iisus любил Лазаря, Jésus aimait Lazare. и когда Лазар умер, Quand Lazare est mort, он прослезился, поймите, он тоже человек. pleurer, lui aussi c'est une personne. Он тоже человек. C'est aussi une... Конечно, мы можем тут придумать разные там, что там, эти слезы, там, знаете, есть такие откровения, слушай, Господи, откуда они берут? Это слезы, которые вот текают из Иисуса Христа, они упали там на кого-то на мизинец, потом-то все, он просто прослезился. Ici, Jésus a seulement pleuré. Il y a beaucoup de gens qui donnent des interprétations disant que cette larme est tombée sur les pieds de quelqu'un d'autre. Non, il a juste pleuré. Amen. Amen. Иисуса пригласили на свадьбу в Кане. On a invité Jésus au mariage à Cannes. А что там было так очень духовно там было? Нет. Просто была свадьба, его Il y пригласили. avait juste un mariage, on l'a invité. То есть то, что Иисус сделал, он просто пошел на свадьбу. И, конечно, мы тоже можем приглашать по аналогии, но его, вот сам Христос, в этом нет тайны, ничего такого. Просто его пригласили, и он пошел на свадьбу. Il n'y a pas un secret là-dessus. Jésus l'a invité au mariage, il est parti au mariage. Amen. Amen. Когда Матфея 13 главу, давайте откроем. On va ouvrir Matthieu 13. Да, с первого стиха. À partir du premier verset. Это тут притча о Царстве Небесном. On parle ici d'un proverbe du royaume de Dieu. Ну, там их 7, но я там возьму только одно. Il y en a 7, je prends un seulement. Первый, второй и третий стих. «Вышедший же в день тот из дома Иисус сел у моря, и собралось к нему множество народа, так что он вошел в лодку и сел, а весь народ стоял на берегу». Ce jour-là, Jésus sortit de la maison où il se trouvait et alla s'asseoir au bord du lac. Autour de lui, la foule se ressembla si nombreuse qu'il dut monter dans un bateau. Il s'y assit, la foule se tenait sur le rivage. И написано третий стих. «И поучал их многими притчами, говоря». Et il écrit, il prit la parole et leur exposa bien des choses sous forme de paraboles. То есть, Ça veut dire, Иисус также учил Jésus enseignait également притчами. par les paraboles. Одно мы только что посмотрели, те действия, которые именно соответствовали того, что там есть. Une chose, nous avons vu que les actions qui reflètent ce qui se passait. Если Иисус прослезился, он прослезился. Si Jésus a pleuré, ça veut dire qu'il a Если pleuré. пригласили его на праздник, он пошел, он на самом деле пошел на Il праздник. a invité à une fête, il est parti à la fête. Повторяю, конечно, мы можем использовать, мы тоже должны Христа приглашать на праздник везде, да, но он, как Иисус Христос, там не было ничего такого духовного, то есть он просто пошел на праздник. Je peux confirmer, nous aussi, on peut inviter Jésus à la fête, mais lui, on l'avait invité, il n'y avait rien de spirituel. Здесь, допустим, он говорит притчу. Et ici, par exemple, il enseigne par les paraboles. И в стихе 11, Et nous voyons dans le verset просто я 11, прыгаю, он сказал им в ответ, они сказали, почему ты притчами учишь, ну, и говори ясно. il leur répondit, on lui a posé la question, mais pourquoi tu te sers des paraboles pour leur parler? Он говорит, Иди. он сказал им в ответ, для того, что вам дано знать тайны Царства Небесного. Il leur répondit, vous avez reçu le privilège de connaître les secrets du royaume des cieux. То есть ученикам он говорит, Et c'est вам дано знать тайны. que vous a été donné le privilège de connaître les secrets. И потом он их вдохновляет. Et par la suite, il les encourage. И стих 18 написано, Le verset 18, il est écrit, вы же выслушайте значение притчи о сеятеле. et vous donc écoutez ce que signifie la parabole du semeur. То есть Ça он veut dire- сказал притчу, Il a enseigné par les paraboles, потом он эту притчу изъясняет или же истолковывает эту притчу. et par la suite, il explique ce proverbe. Но Параболы. также Et en même temps, есть в учении Христа, et dans l'enseignement, в его жизни, dans sa vie, некоторые вещи, которые были непонятны. il y a des choses qui n'étaient pas compréhensibles. Они были непонятны, C'était incompréhensible. потому что Parce que он говорил об этом, il parle de cela, но значение этого, mais la signification de cela, значение приходило позже. la signification venait plus tard. Мы откроем последнее место Писания, откроем на сегодня. Et nous allons ouvrir le dernier passage biblique pour aujourd'hui. Иоанна 2 глава, C'est Jean, le chapitre 2. Иоанна 2. Jean, le chapitre 2.
Eta história tom когда Иисус, когда Пасха приближалась, C'est l'histoire quand la Pâque s'approchait. Иисус пришел в храм. Et Jésus est venu avec ses disciples au temple. И он увидел, что там заметил. Et il a vu là-bas, qu'est-ce qu'il a Там vu? были торговли, продавали там овец, там голубей и так далее. Les animaux, les И там также люди меняли деньги, миновщики денег там были. Et il y a les gens qui échangeaient de l'argent là-bas. И написано там, что Иисус, он взял бич, Il да, dit que да? Jésus И a он fui. разогнал всех, Il a chassé он tout le monde. опрокинул столы, Et il a renversé les tables. и он сказал, те, которые продают голубей, так что уберите отсюда это все. Il a dit ceux qui vendaient les pigeons, enlevez tout ça là ici. Смотрите, Regardez, и 17 стих. le verset 17. При этом ученики его вспомнили, что написано: «Ревность по дому твоем снедает меня». Et les disciples se souviennent alors de ce passage de l'écriture. L'amour que j'ai pour ta maison, ô Dieu, est en moi un feu. На это иудеи сказали ему в ответ: Là-dessus, les gens lui dirent, «Каким знамением покажешь ты нам, что имеешь власть так поступать?» quel signe miraculeux peux-tu nous montrer pour prouver que tu as le droit d'agir ainsi? Иисус сказал им в ответ: «Разрушьте храм этот, и я в 3 дня воздвигну его». Démolissez ce temple, leur répondit Jésus, et en 3 jours, je le révélerai. На это сказали иудеи: «Этот храм строился 46 лет, и ты в 3 дня воздвигнешь его?» Comment? Répondit-il, il a fallu 46 ans pour reconstruire le temple, et toi tu serais capable de le relever en 3 jours? Вот. Когда Иисус сказал эти слова, Quand Jésus a prononcé ces paroles, просто эти фарисеи, иудеи, они не были в шоке, они: «Ну как это les так? pharisiens, ils étaient choqués. 46 лет строил. 46 ans. И ты говоришь, что вы это разрушили, и за 3 дня ты это восстановишь». Et tu dis que tu vas démolir et en 3 jours tu vas rebâtir. Даже ученики Même les disciples так и не поняли, о чем n'ont речь pas идет. compris de quoi on parle. Его ученики не поняли, о чем речь Ces идет. disciples n'ont pas compris. Читаем дальше. Написано здесь. Pas la somme. 21 стих. «А он говорил о храме тела своего». Mais en parlant du temple, Jésus faisait allusion à son propre corps. Теперь внимательно. Lisez attentivement. Когда же воскрес он из мертвых, Plus tard, lorsque Jésus fut ressuscité, то ученики его вспомнили, что он говорил это, и поверили. Столько времени нужно было им, когда Иисус сказал, что разрушите храм, я восстановлю его, и когда они поняли значение этих слов. ses disciples se souviennent qu'il avait dit cela. Il a fallu tout ce temps pour qu'ils puissent comprendre de ce que Jésus avait dit. То есть нужно было время, пока он учили, пока его арестовали, пока убили его, положили в могилу, в 3-й день он воскрес из мертвых. Тогда ученики, они сопоставили. Он говорил о храме тела своего. Поэтому день, 2, 3, он воскрес. Поэтому, наверное, он имеет в виду, что храм, не тот храм, а этот храм, который его тело. Вот о чем. Voilà pourquoi ici les disciples ont compris ce que Jésus avait dit. Après tout ce temps qui s'est passé, ils ont vu tous les événements. On l'a attrapé, on l'a fusillé, on l'a crucifié. Il est mort, il est ressuscité. Après ils ont dit, voilà de quoi il parlait. Читай еще раз 22 стих. Когда же воскрес он из мертвых, то ученики его вспомнили, что он говорил это, и поверили Писанию и слову, которое сказал Иисус. Et plus tard, lorsque Jésus fut ressuscité, ses disciples se souviennent qu'il avait dit cela. Et ils crurent à l'écriture, à la parole que Jésus avait dite. Возможно, вы не поймете, куда я иду. Je ne comprends pas où est-ce que je vais. Вы скажете, две части. Je veux dire, il y a 2 Я показал dans вам, cette prédication. Je что montrer Иисус, когда он учил, que Jésus, quand il есть enseignait, вещи, которые означали именно конкретно вот это. il y a des choses qui avaient la signification de ce qu'il disait. Он прослезился, тут Il a по-другому, pleuré. он прослезился. En d'autres mots, il a pleuré. Есть момент, когда он притчи. Il y a des moments quand il enseignait par les paraboles. Он сказал притчу, Il a s'est donné une parole. люди не очень поняли. Et les gens n'ont pas compris. Потом он через время, то есть не то, что там через 5 дней, вот, он потом истолковывает, то есть Après объясняет. un temps, il explique cette parabole. Но есть также Mais il y a également некоторые вещи, d'autres choses которые он говорил, que lui, il parlait. ученики сразу не понимали, о чем речь идет. Les disciples ne comprenaient pas directement de quoi on parlait. Но они, то, что он сказал, Mais ce qu'il a dit, они потом поймут et par la suite, ils vont comprendre. после того, как он уже воскрес из мертвых. Quand il est ressuscité d'entre les morts.
natumia vitu primeiro para casar eti važni veše. Pourquoi j'ai pris tous ces exemples pour montrer? Eta se viazana C'est s lié nazvaniam tema. avec, To achom mui gabarim imu prodorjim sledeće vaskresenje. relié avec le thème de la prédication de Maya tema ce que nous nous dit. mnogie iz učinikovi attachli at niveau. Beaucoup de ses disciples l'abandonnèrent. Eta napisano v Evangelia Ioana 6 glavu stik 6. Il est écrit dans l'évangile de Jean, le chapitre 6, le verset 66. Mu možem pročitati. Nous pouvons lire Eto stik. ce verset. Ioana 6, 66. Évangile de Jean, le chapitre 6, le verset 66. Napisana etava vremeni mnogie iz učinikovi attachli at niveau i uje ne hadili s nim. Il est écrit, à partir de ce moment-là, beaucoup de ses disciples l'abandonnèrent et cessèrent de l'accompagner. S kakova vremeni? À partir de quel moment? Потому что было то, что произошло выше. Il y a ce qui s'est passé au-dessus. Были определенные слова, Et il y avait des paroles qui ont été déclarées, которые Иисус сказал, que Jésus avait déclarées, которые некоторые не поняли. que d'autres n'ont pas compris. Если написано здесь, S'il est écrit ici что многие que beaucoup из учеников оставили, de ses многие, disciples l'abandonnèrent, я понимаю, что если сказали некоторые, я бы понимал. si on avait dit c'est quelques-uns, je peux comprendre. Понимаете, многие, это значит много. Beaucoup, ça veut dire beaucoup. Амен. Amen. Многие, это много. Beaucoup, ça veut dire beaucoup. Они отошли. L'abandonnèrent. По какой причине? Quelle était la raison? Потому что они не поняли Parce qu'ils n'ont pas compris слова, которые он говорил. les paroles que lui il avait déclarées. Он говорил о своем теле Il parlait de son corps и о своей крови. par rapport à son sang. О том, что им нужно кушать его тело Et qu'il devait manger son corps и пить его кровь. et boire de son sang. Так как они не поняли эти Comme ils слова, n'ont pas compris ces paroles, или же так как слова, как написано в французском языке, c'est des paroles dures. comme c'était des paroles dures, На русском написано как слова, как называется, ну, как... Не, такое слово там. А? Не, там написано... Странные слова написано на русском языке. Странные слова об этом. Но на французском написано «dur». То есть они слова невыносимые для человека. et ces paroles qu'il avait déclarées, les gens ne pouvaient pas les contenir. Они были... То есть, вы знаете, странные слова, странно, но странно это так. Но когда они невыносимы, потому что они как это так, мы есть человек, мы покушаем, как это так. Quand c'est des paroles étranges, on ne comprend pas. Mais quand c'est des paroles qu'on ne peut pas porter, qu'on ne peut pas bien comprendre, comment on va manger une personne? От этого они отошли. C'est de cela qu'ils l'ont abandonné. Давайте встанем все вместе. Mettons-nous debout ensemble. Дорогие, мы эту тему продолжим в следующий раз. Bien aimé, nous allons continuer cette prédication. Поэтому я приглашаю тебя, Je t'invite чтобы ты не пропустил. que tu sois là. Чтобы мы с тобой не пропустили. Que toi et moi, nous ne manquons pas. Это очень важно. C'est très important. Делая как récapitulation, обобщая, Faisons la récapitulation. хочу напомнить, J'aimerais rappeler, многие из учеников оставили. beaucoup de ses disciples l'abandonnèrent. Вы замечаете, написано из учеников. Vous remarquez de ses disciples. Амен. Amen. В служении Христа не все были учениками. Dans le ministère de Jésus-Christ, ce n'est pas tout le monde qui était des disciples. Когда мы видим, как он служил, Nous voyons comment il servait. были ученики Il y avait des disciples и был народ. et il y avait le peuple. Не народ оставил, Pas le peuple qui l'a laissé, но ученики оставили. mais les disciples l'ont laissé. То есть те, которые знали его уже, Ceux qui le connaissaient, которые ходили за ним ceux qui marchaient avec lui, и ходили с ним. ceux qui marchaient après lui et avec lui. Драгоценные. Bien-aimés, Нету ни у кого гарантии, что такое с ними personne случится. n'a une garantie que cela ne peut pas arriver avec lui. Но, с другой стороны, мы не можем жить в страхе, что как бы не, нет. De l'autre côté, on ne peut pas avoir la crainte que voilà, ça peut arriver, ça peut arriver. Non. Нам нужно жить просто по духу. Nous avons besoin de vivre en esprit. Нам нужно следовать за ним. Nous avons besoin de marcher après lui.
Inibe sokocha betom. Ne pas s'occuper de cela. Kak bini opas, kak bini opas, kak bini opas ti pas Dios. Comment ne pas tomber? Comment ne pas tomber? C'est le Christom. Tu dois marcher après Jésus-Christ. C'est le Jésus Christom. Tu dois suivre Jésus-Christ. Amen. Amen. Utibia uminafsio jest. Toi et moi, nous avons tout. La tavosh mi magli ustayat, Pour que nous pouvons résister, mi magli preadalevat. nous pouvons passer au travers Ista i ustayat tom sto mi palutili et pabiedo. demeurer ferme dans ce que nous avons eu la victoire. Pus bog blaga savai tibia. Que le Seigneur te bénisse, Tvoju жизнь. ta vie. Через что бы ты ни проходил, Peu importe au travers de quoi tu vas passer, знай одно. tu dois connaître une chose. Ты во Христе имеешь победу. En Jésus-Christ, tu as la victoire. Ты имеешь победу. Tu as la victoire. Ты или я, мы не обязаны быть среди этих многих или множества. Toi et moi, nous ne sommes pas obligés d'être dans la multitude ou bien dans beaucoup. В следующее воскресенье мы это увидим. Et nous allons le voir le dimanche prochain. Давайте помолимся. Nous allons prier. Поблагодарим Господа. Nous allons remercier le Seigneur. Молись не о том, чтобы, о Господь, как бы мне не уйти. Prie, mais pas de façon comment je vais tomber ou ne pas tomber. Нет. Non. Молись. Prie. Благодари Господь. Remercie le Seigneur. Благодари Господь. Господь, я посажен на небесах в Тебе. Seigneur, je suis planté dans les cieux à côté de toi. Я на лозе. Je suis sur la branche. Я благодарю Тебя, Je te что remercie я Твой сын. que je suis ton fils. Ты мой отец. Tu es mon père. Ты любишь меня. Tu m'aimes. Ты заинтересован во Tu es мне. intéressant. Есть Твое призвание на мою жизнь. Я ton appel Я на vie. исполню волю Твою в моей жизни. Je vais Я accomplir исполню волю Твою в моей судьбе. Je veux accomplir Молись таким образом. Молись с уверенностью, что ты говоришь со своим отцом. Que tu es convaincu que tu parles à ton Père. С твоим Богом, который любит тебя. Avec ton Dieu qui t'aime. Аллилуйя, Господь. Спасибо Тебе. Seigneur, nous te remercions. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь. Мы te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Иисус. Мы te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Царь царей. О, благодарим Тебя, Бог наш. Oh, nous te remercions. Благодарим Тебя, Бог наш. te remercions. Благодарим Тебя, Бог Nous наш. te remercions. Благодарим Тебя, Nous te remercions. что мы посажены во Христе Иисусе plantés на небесах. dans les cieux. Мы посажены во Христе. sommes plantés Мы посажены во Христе. sommes plantés И en- дьявол, ты не имеешь над нами никакой власти. Et le diable, tu n'as aucun Ты не имеешь pouvoir над нами никакой власти. n'as aucun pouvoir. Мы во Христе. sommes en Jésus. Иисус совершил уже все на кресте. Jésus a tout accompli И sur la croix. будучи во Христе, En étant sur la ту croix, победу, которую Он имеет, Toute la victoire мы qu'il a. имеем эту же победу. Nous avons également Мы la même имеем victoire. эту же победу. Nous avons И мы будем ходить в этой же победе. Nous allons marcher dans Мы будем cette ходить в этой же победе. Nous allons marcher Мы будем dans cette служить в победе. Nous allons servir Мы будем dans la жить в victoire. победе. Nous allons Мы будем радоваться в победе. Être dans la joie. Мы будем радоваться перед Богом. Nous allons Мы будем радоваться, потому что мы искуплены. Parce que nous sommes rachetés. Мы оправданы, Nous sommes мы justifiés. помилованы. Nous avons été- О, Господь, спасибо Тебе, Merci, Seigneur. что мы свободны от вины греха. sommes Мы libres свободны от грехов. Мы свободны от вины греха. sommes Мы libres свободны от власти греха. И мы имеем все, что нужно, чтобы противостоять Nous греху. avons tout pour résister au péché. О, Господь, спасибо Oh Тебе. Seigneur, merci à toi. Мы имеем все, что нужно, Nous avons tout ce que nous avons чтобы besoin противостоять греху. pour résister au péché. Благодарим Тебя, Nous te remercions. что в нас есть Дух Святой. En nous, nous avons Он есть в нас. Il est en nous. Помоги нам, Господь, Et nous, Seigneur, вернуться в Слово. revenir dans la Вернуться parole. в Слово. Revenir dans la Вникать в parole. Слово. De rentrer- Проводить время в Слове. passer le temps dans la Укрепляться. parole. De Насыщаться rentrer- духовно. d'être Насыщаться rempli духовно. spirituellement. Насыщаться D'être духовно. rempli spirituellement. Чтобы наш дух, он окреп. Que notre esprit Он становится сильнее и сильнее. devient de plus Чтобы en наш plus дух fort. окреп, Que Господь. notre esprit devienne Чтобы наш дух, он окреп. que notre esprit devienne Чтобы нам поступать по духу. que nous devons agir par la foi. Благодарим Тебя, Господь Бог, Nous te remercions. что мы следуем за Тобой. Et que nous sommes Однажды Ты сказал, следуй за мной. Un jour tu as dit, marchez après moi. Ты сказал каждому из нас, следуй за мной. Et chacun d'entre nous, suivez-moi. Мы сказали, да, мы за Тобой пошли, Nous Господи. avons dit oui, nous sommes Мы идем за Тобою. Nous И marchons. помоги нам, Господь, Aide-nous, Seigneur. продолжать идти за Тобою. Continuez à te suivre. Аллилуйя. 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 О, величаем Тебя, Господь. Oh, nous te glorifions. Величаем Тебя, Господь. Nous te glorifions. Величаем Твое имя. Nous élevons. Прославляем Тебя, великий Nous Бог. te glorifions. Прославляем Тебя, Иисус. Nous te glorifions. Прославляем Тебя. Nous te glorifions. Аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо Тебе, Merci. что мы можем идти за Тобой. Nous pouvons marcher après toi. Дух Святой, Saint-Esprit, помоги нам. aide-nous. Дух Святой, Saint-Esprit, помоги нам. aide-nous.
Duh Святой, Saint-Esprit, помоги нам aide-nous следовать за Христом. de marcher, Помоги нам aide-nous в нашем пути dans notre chemin следования de за Христом. suivre Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Amen. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Дорогие, пусть Бог благословит всех нас. Amen. Et que le Seigneur vous bénisse chacun de И это пришло время для наших приношений, пожертвований, десятин. nous offrons nos dîmes. Пожалуйста. S'il vous plaît. Что сказать? Садитесь, пожалуйста. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Что вам сказать по этому поводу? Qu'est-ce que je dis par rapport à cela? Все очень просто. C'est aussi simple que ça. Все очень просто. Tout est simple. Все очень просто. Tout est simple. В Коринфянам написано: Il est écrit dans le livre de Corinthiens, дающего семя сеющему даст обилие посеянному вами. celui qui donne la sémence au semeur vous donnera de récolter beaucoup. Повторяю. Je répète, Дающий семя сеющему. celui qui donne la sémence au semeur, Дающий семя сеющему. celui qui donne la sémence au semeur, Вы там что-то слышите, что-то в est-ce que vous avez этом? entendu quelque chose? Я хочу все обратить внимание. Je sais que je voudrais que vous attirez votre attention. Мы хотим сеять. Nous voulons s'aimer, Но написано: mais il est écrit, дающий семя сеющему. celui qui donne la sémence au semeur, Речь идет о Боге. on parle de Dieu ici. Интересно. Intéressant. Дающий семя сеющему. Celui qui donne la sémence au semeur, Иногда мы не имеем семена. parfois nous n'avons pas la sémence. Почему? Pourquoi? Потому что когда нам Бог дает семена, иногда Parce que quand Dieu nous donne la sémence parfois, мы не становимся сеятелями. et nous ne devenons pas des semeurs. Повторяю. Je répète, Принцип Божий. le principe de Dieu, Ты сеятель. tu es semeur, Я тебе еще буду давать семена. Я не боюсь тебе давать семена. je vais te donner encore beaucoup de semences Потому что я знаю, что ты сеешь. parce que je sais que tu sèmes. Поэтому дающее семя сеющему, Voilà pourquoi celui qui donne la sémence au semeur, он даст обилие посеянному вами. il va donner, multiplier ce que vous avez sémé. А если я хочу, чтобы было посеяно, даю семя, этот человек, он все семя кушает. Et si je veux que ce soit sémé, que je donne la sémence au semeur qui mange ma sémence, Тогда принцип не работает. ce principe ne travaille pas. Поэтому надо просто это увидеть правильно. Il faut le regarder de façon juste. Есть времена, разные времена. Il y a différents temps. Но это вопрос о принципе. Ce sont les questions par rapport Нам нужно à быть сеятелями. Nous devons être des semeurs. И он, который дает семя Et сеющему, lui qui donne la sémence au semeur, тогда у меня есть дерзновение молиться. en ce moment, j'ai le courage de prier. Господь, я сеятель. Le Seigneur, je Господь, suis ты semeur. знаешь, что я сею. Tu sais que je sème. Ты знаешь, что я являюсь сеятелем. Я Tu sais сею. que je suis un semeur. Je sais. Сейчас у меня нету семена. Je n'ai pas de sémence. Ты maintenant. даешь семя сеющему. Tu donnes la sémence au Ты semeur. дашь мне семя, что я мог посеять. Tu me donneras la sémence pour que je puisse s'aimer. Аминь. Amen. Это принцип. C'est le principe. Поэтому будьте свободны. Voilà pourquoi sois libre, Будь сеятелем. sois semeur, Будь сеятелем. sois semeur, Будь сеятелем. sois semeur. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит всех нас, и мы можем жертвовать. Que le Seigneur nous bénisse tous, nous pouvons s'aimer. Аллилуйя. Alléluia.